свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. День добрый, поздравляю каждого из вас уже наступившим Новым годом. Иисус на троне, Бог благ, амин. Имей хорошее ожидание в этом году, потому что Бог твой хороший Бог, амин. Поэтому, конечно, я знаю, что мы не верим в этих, как называется, этих гороскопах, поэтому, что вы не говорили, знай одно: Бог для тебя имеет что-то лучшее и хорошее, амин. Это самое важное. Все остальное это мелочи жизни. Поэтому давайте прострем свои руки, будем молиться. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Драгоценный Бог, мы благодарим Тебя за этот прекрасный день. Мы говорим спасибо Тебе, Ты милующий. Мы говорим спасибо Тебе, Ты прославленный Господь. Мы смиряемся пред Тобою. Мы склоняемся пред Тобою сегодня. Мы благодарим за это собрание, мы благодарим друг за друга. Мы благодарим, Господь, за этот год, в который, Боже, мы вошли. Да, Господь, мы благодарим за этот год. И мы верим, что Ты приготовил, Господь Бог, для своих детей хорошие, назидательные для нас. Мы верим, Господь Бог, что есть Твой план, есть Твои намерения по отношению к каждому из нас. И я молюсь, я прошу Тебя, Господь Бог, именем Сына Твоего Иисуса Христа, чтобы исполнилась именно Твоя воля по отношению к каждому из нас. И есть наши желания, есть наши хотения, есть те планы, которые, Боже, мы уже, Господь Боже, сделали. Потому что Библия не против того, чтобы мы планировали. Но вместе с этим мы даем место для Бога. Вместе с нашими планами, Господи Боже, мы даем место Святому Духу. И мы готовы подчиниться, если нужно менять наши планы. И мы готовы, Господь Боже, отходить, если нужно, чтобы наши планы, они поменялись направление. Да, Господь. Ибо в нашей жизни Ты самый главный. Мы превозносим Твое имя. Мы превозносим Тебя на этом месте. Мы превозносим Тебя, драгоценный Иисус. Ты Бог, Ты Господь, Ты Царь. Спасибо Тебе, Господи Боже. Спасибо Тебе. Мы благословляем друг друга, Господи Боже. Помоги нам в этом году быть еще сплоченнее, Господь. Пусть все, что, Господь Боже, нас разделяет, Боже, уходит. Пусть утверждается то, что нас объединяет, то, что помогает нам идти вперед, служа Тебе. Помоги нам дорожить тем, что мы имеем. Помоги нам ценить то, что Ты нам уже дал. Помоги нам, Господи Боже, прощать друг друга. Иметь снисхождение друг к другу. Иметь любовь друг к другу. Взаимную поддержку. Взаимную помощь. Не только молитвенный, Господь. Но также, Господь, если мы можем советом, утешением, конкретно материальным, Господи, пусть это станет стилем жизни, Господь Божий, среди Твоих детей. Господи Боже, мы благодарим Тебя. Ты Бог, который призвал каждого из нас. Ты Бог, который поднял эту церковь. Мы благодарим Тебя как церковь. Мы говорим спасибо за эту церковь. И мы еще раз говорим о том, что врата ада не одолеют ее. Независимо от попыток, независимо от желания ада. Господи, то, что Ты утверждаешь, Господь, человек не сможет разрушить. Спасибо Тебе, Бог. Мы благословляем друг друга.
Мы благословляем, Господи Боже, нашу молодежь. Благословляем наших детей. Благословляем, Боже, взрослых. Господи Боже. На самом деле мы призываем имя Твое над каждым из нас. И мы провозглашаем победу Господа Иисуса в нашей жизни, в наших домах, в нашей церкви, на нашей работе, на всяком месте. Господи, пусть будет победа Твоя, Господь, в нашей жизни. В сфере здоровья пусть будет победа. В сфере процветания пусть будет победа. В сфере семьи пусть будет победа. В сфере воспитания пусть будет победа. Господь, в каждой сфере нашей жизни. В сфере роста церкви пусть будет победа. В сфере перемены в нашем характере пусть будет победа Твоя, Господь. Боже, пусть будет Твоя победа. Победа Твоя, Господь. Мы благословляем город. И мы провозглашаем господство. Твое господство в этом городе. Иисус Христос порой кажется, что где Он, где Бог? Что-то зла, что-то вещи творятся, где Он не видит. Бог на своем месте. Иисус, Ты не изменился. Ты тот же самый вчера, сегодня и вовеки. И мы увидим Твою славу. Мы увидим Твою славу. Мы увидим Твою верность. Мы увидим, Господь, Твою верность на этой земле. Как псалмопевец говорит, я верю, что увижу благость Господа на земле живых. Мы увидим Твою благость на этой земле. Не на небе. Мы увидим благость Твою, Господи Божий, на этой земле. Ибо мы верим и доверяемся Твоему Слову. Спасибо Тебе, Господь. Аллилуйя. Будь превознесен и прославлен. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Тебе, Иисус. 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 Святой, помазанный Иисус. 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 Ты воскрес, будь превознесен, Иисус. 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 Святой, помазанный Иисус. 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 Ты воскрес, будь превознесен, Иисус, как мед Твое имя устам моим, Твой дух, как вода в душе моей, и слово Твое свет для меня. Иисус, любовь
для меня. Иисус, люблю тебя, люблю тебя. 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 Иисус, Иисус, аллилуйя. Иисус, аллилуйя. Аллилуйя, Иисус, аллилуйя. Святой, помазанный Иисус, Иисус, Иисус. Ты воскрес, будь превознесен, Иисус. Ты воскрес, будь превознесен, Иисус. Ты воскрес, будь превознесен, Иисус. Хвала Тебе, Господь. Хвала Тебе, наш Царь. Хвала Тебе, наш Господь Иисус Христос. Аллилуйя. Славим Твое имя, Господи Божий, славим и превозносим Тебя, Ты благ, и Ты прекрасен, Ты чудесен. Иисус, Ты прекрасен. Jésus, tu es bon, tu es merveilleux. Иисус, Jésus, в этом имени есть сила. il y a la puissance dans ce nom. В этом имени есть жизнь. Il y a la vie dans ce nom. В этом имени есть победа. Il y a la victoire dans ce nom. И в этом имени есть наше спасение. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Спасибо Тебе Merci за дар вечной жизни. Возвеличиваем имя Твое. Nous élevons ton nom. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Иисус, Jésus, Иисус, Jésus, помазанный Божий Сын. Oint de Dieu, le Fils de Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Дайте Богу Аминь. большую славу. Аллилуйя. Аллилуйя, Иисус, слава Тебе, Господь. Alléluia, Jésus. Gloire Слава, à toi. слава, слава, слава Gloire, Тебе. gloire, gloire, gloire. Аминь. Amen. На самом деле Бог благ. Аминь. На Dieu самом est деле bon. Иисус прекрасен. Jésus est Он merveilleux. чудесен. Il est Знаете, merveilleux. нет лучшей личности на этой земле. Il n'y a pas une Который был personnalité бы. qui dépasse. Это Иисус Христос. C'est Jésus-Christ. Благословение большое, спасибо, пусть Бог вас благословит. Спасибо большое и благословение вам. Также, дорогие братья и сестры, присаживайтесь, пусть Бог вас Frères et благословит. sœurs, je vous Аминь. demande de vous asseoir, que le Seigneur vous bénisse. С уже наступившим. Nous sommes rentrés déjà dans la nouvelle année. Так что поздравляю вас, это уже Новый год, Recevez nos meilleurs vœux. 2018 год. Мои пожелания, это, чтобы Бог даровал нам всем здоровье, Mes vœux que le Seigneur nous donne à chacun de nous la santé, чтобы Он укреплял нас, даровал нам любовь между нами, и чтобы был дух прощения, также мы прощали друг друга, и чтобы те цели, которые у нас есть, по милости Божией, они осуществились.
Slava Bogu. Gloire à Dieu. Na samom dile rad vas всех видеть. Je suis très content de vous voir tous. Еще раз хотел поблагодарить за Новый год, который был здесь проведен, за все, которые готовили его. Et j'aimerais encore dire un grand merci à tous ceux qui ont préparé la fête de Nouvel An, de tous ceux qui ont... Украшали, все тут было по-другому. Tout a été changé. Ici, on avait transformé la salle. Как всегда наш зал, он как трансформер. Comme d'habitude, notre salle a été transformée. C'est comme le transformeur. И я всегда, каждый раз, когда какое-то мероприятие, всегда думаю, Господи, вот что еще тут придумают, ну, те же стены, ну, с какой стороны они уже возьмут какую-то новую мысль, ну, знаете. Chaque fois, quand nous avons une fête, je me pose toujours la question, qu'est-ce qu'ils vont encore faire? C'est toujours les mêmes murs. Ou est-ce qu'ils vont avoir encore des idées pour Ну, transformer la знаете, salle? всегда какая-то мысль у них возникает хорошая. Vous savez, toujours, ils ont toujours des bonnes idées. Поэтому слава Богу за те, которые украшают, которые готовили, помогали, гладили. Тут было, знаете, вот, много-много работы. Et voilà pourquoi je dis gloire à Dieu pour ceux qui ont aidé à la préparation de la fête de Nouvel И, An. конечно же, нашей молодежи, потому что вся программа, именно они вели, они все готовили. Молодежь, поэтому спасибо также им. Nous Их voulons- нету, но спасибо им. Nous voulons également dire un grand merci à notre jeunesse qui ont tout préparé. Ce sont eux qui ont été en charge de la fête. Хорошо, когда дети Божьи, когда наши дети, они могут трудиться в Доме Божьем. Аминь. C'est une bonne chose quand les enfants, ou bien nos enfants, peuvent travailler dans la maison du Seigneur. Когда они Amen. могут что-то делать, это хорошо. Quand tu peux faire quelque chose dans la maison de Dieu, c'est une bonne И chose. мы должны, как бы, так скажем, способствовать тому, чтобы они что-то делали. Nous devons tout faire, nous devons les encourager à ce qu'ils fassent quelque chose dans la maison de Dieu. Аминь. Amen. И я знаю, что много дней, знаете, праздников. Какая там Библия у людей? Какая там Библия? Потом, наверное, сегодня утром кто-то просыпается, надо на собрание. Где эта Библия? Где же моя Библия моя? Где ты спряталась? Вот. Je sais que parmi ces moments de fête, il y a eu beaucoup de temps qui est passé. On n'a pas eu le temps d'aller voir la Bible. Ce matin, on se réveille, on se dit, mais où se trouve ma Bible? Elle est encore où là? Дорогая, ты на мою не нашла? Да я сам свою ищу. Chérie, est-ce que tu as vu ma Bible? Moi aussi, je cherche ma Bible. Итак, поэтому обычно, когда праздники, немножко люди расслабляются. Voilà pourquoi quand c'est le moment des fêtes, les gens souvent ne lisent pas beaucoup la Bible. И не так часто тоже молятся. Et ils ne prient pas aussi comme d'habitude. Но часто кушают. Mais ils mangent souvent. Хорошо. Gloire à Dieu. Это не моя тема, но я просто скажу то слово, которое у нас будет в этом году. Ce n'est pas le thème d'aujourd'hui, mais je vais vous dire le thème que nous allons avoir tout au long de cette année 2018. В этом году то слово, которое для нас, это слово смирение. Et cette année, le thème que nous allons avoir, c'est le thème de l'humilité. Это о смирении, именно это год смирения для нашей церкви. Ça sera l'année de l'humilité pour notre Église. Аминь. Amen. Конечно, я буду об этом учить, мы будем об этом говорить, кто проповедует, будем учить об этом. Но я просто как бы говорю эту тему, чтобы вы знали именно год, то есть что нас ожидает, в каком направлении мы больше пойдем. Et bien sûr que je vais enseigner sur ce thème et ceux qui vont apporter la parole, ça sera également dans cette direction. On va dire comment on va aller dans cette année par rapport à ce thème. Если мы поймем ключ смирения, у нас будет меньше проблем в жизни вообще. Et si nous comprenons la clé de l'humilité, nous allons avoir moins de problèmes au niveau de l'Église. Что между нами в семье, что с детьми, что с Богом. Que ce soit entre nous dans la famille, ou bien avec les enfants, ou bien avec le Seigneur, ça sera moins de problèmes. Аминь. Amen. Смирение – это не слабость. L'humilité, ce n'est pas la faiblesse. Часто так люди думают. Souvent, les gens pensent comme ça. Чтобы быть смиренным, надо быть сильным. Pour être humble, il faut être fort. Смирение – это сила. L'humilité, c'est la puissance, c'est la force. Когда ты можешь обуздать свою плоть и быть смиренным. Et quand tu peux permettre à ton corps de se rabaisser et être humble. Потому что очень часто, почему у нас больше проблем, там мы ссоримся или какая-то ситуация выходим, потому что мы не успеваем остановить свою плоть. Et pourquoi nous avons toujours souvent des problèmes? Pourquoi nous discutons souvent? Parce que ce n'est pas à temps que nous pouvons contrôler notre corps. И потом, когда уже мы что-то делаем, потом понимаем, что уже сделано, но уже
Et quand nous avons Zila déjà naoje. agi, et par la suite nous comprenons qu'il ne fallait pas le faire, mais on l'a déjà fait. Asmireni tasila когда ты можешь контролировать внутренние процессы, которые происходят внутри тебя. L'humilité est une force qui peut te permettre de contrôler tout ce qui se passe à l'intérieur de toi. Amen. Amen. Поэтому я верю, что Бог поможет нам. Et je crois que Dieu va nous aider. Но так как мы с вами люди, мы всегда думаем, ну что за это мне будет? Et comme nous sommes des personnes, on se demande toujours qu'est-ce que je vais recevoir de cela. Библия говорит, La Bible déclare, за смирением и страхом Господним et de l'humilité précède la crainte de l'Éternel. там и богатство, и слава, и сила, и все. Поэтому Il y a la richesse есть то, что et la выиграть force. тоже. Et tu vas avoir quelque chose que tu vas gagner, bien sûr. Amen. Amen. И Библия говорит, что смиренным Бог дает благодать также. Et la Bible dit que celui qui est humble, le Seigneur lui donne la grâce. И если мы смиряемся, Бог потом поднимет нас в свое время. Et si on s'humilie, le Seigneur va nous élever en son temps. Поэтому смирение тоже есть много таких своих, так скажем, плюсов. Кроме того, что мы себе очень комфортабельно будем чувствовать, есть много, которые просто приходят просто из-за того, что мы смиренные. Et du fait de l'humilité, il y a beaucoup de choses qui peuvent venir à nous, bien que nous serons confortables dans cette position, mais il y a beaucoup de choses qui peuvent venir vers nous. Amen. Amen. Это не моя тема, я просто говорю, потому что я в другую тему. Но мы должны понимать одно всегда. Когда Бог дает слово для церкви, Ce n'est pas mon thème, c'est seulement je voulais parler de ça, mais nous devons comprendre quand le Seigneur donne un thème, значит, у нас с вами в этом году ça veut dire que vous et moi, cette année, у нас будет много шансов nous allons avoir beaucoup de chances сдавать экзамены на смирение. de passer l'examen par rapport à l'humilité. Вот о чем. То есть, на самом деле, у нас будет таких вещей, которые тебя даже, с тобой даже раз такое не происходит, такие реакции, думаешь, Господи, это я такое сказал, это как я могла, как я мог так сказать. Но это экзамены. Et il y aura des situations qui font faire que tu vas te poser la question, est-ce que c'est moi qui agis de la faute? C'est moi qui ai fait cela? Nous allons avoir l'examen à passer tout sur l'humilité. Amen. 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 Поэтому мы должны понимать, как церковь, мы это будем проходить, это будет между нами здесь, смиритесь друг перед другом. Даже Библия говорит, что мы даже друг перед другом, чтобы мы смирялись. Et cela va se passer entre nous, nous devons être prêts par rapport à cela. Entre nous, la Bible nous déclare d'être humble et d'avoir toujours l'humilité entre nous. Поэтому экзамены будут серьезные. Voilà pourquoi nous allons avoir des examens sérieux. И на каждом уровне. Et ça sera à chaque niveau. И на моем уровне есть мои экзамены, и на Et à вашем mon уровне есть niveau ваши aussi, экзамены, il y a un examen и à в votre домах niveau. есть экзамены. Знаете, Et dans les maisons, il y aura aussi des examens. повсюду Et partout, экзамены у нас будут. nous allons avoir des examens. Но это хорошо, Et c'est une bonne chose. потому что это слово должно стать плотью в нашей Parce que жизни. cette parole doit faire chair dans notre vie. Аминь. Amen. То есть слово должно стать плотью. La parole doit se faire chair. Поэтому, если мы только имеем слово смирение, теперь это слово должно прийти. Но чтобы прийти, знаете, есть вещи, которые ты сдаешь экзамен только на практике. То есть теории, у смирения нет теории. Vous savez, cette parole, elle doit venir. Vous savez, il y a de ces choses dans la vie pour que tu puisses les réaliser et que ça ne doit pas seulement demeurer en théorie, ça doit devenir une pratique pour toi pour que tu puisses passer ton examen. Смирение – это что-то практическое. L'humilité, c'est quelque chose de pratique. Аминь. Amen. Поэтому это то, что в этом году мы пойдем, в этом Бог благословит нас обильно. Voilà, c'est ce que nous allons nous focuser cette année et le Seigneur va nous bénir dans cela. Аллилуйя! Alléluia. Но сегодня у меня другая тема, я так просто сказал, чтобы вы понимали, куда мы, как церковь, что мы делаем, как мы идем. Но сегодня у меня другая тема. Aujourd'hui, je vais avoir un autre thème. Je vous ai partagé cela seulement pour que vous compreniez où est-ce que nous allons cette année, où est-ce que le Seigneur nous conduit. Смирение. L'humilité. Когда мне это Бог дал это слово, я и сам как боюсь. Quand le Seigneur m'a donné cette parole, moi-même j'avais peur. Потому что, конечно, хорошее слово, там вы будете процветать, вы будете то, это, конечно, легче намного воспринимается. Bien sûr que c'est une bonne parole quand on vous dit que vous allez avoir le succès, vous allez avoir la richesse, vous allez avoir ceci. C'est une bonne chose. C'est beaucoup plus facile à croire en cela. Смирение, Господи. L'humilité au Seigneur. Но это жизнь. C'est la vie. Если мы хотим расти, Si nous voulons grandir, нам нужно пройти через это. nous devrons passer au travers de cela.
Amen. Amen. Итак, сегодня я также с вами буду делиться словом. Aujourd'hui, je vais également partager la parole avec vous. И название той темы, которую я имею на сегодня, Et le titre du thème que j'ai à partager avec vous aujourd'hui, уроки из жизни Антиохийской церкви. qu'avons-nous appris de l'église d'Antioche? Мы с вами уже определенное время учимся о церкви. Ça fait un peu certain temps que nous enseignons ou bien nous apprenons sur l'église. И учитывая, что были праздники, поэтому мне нужно делать некоторые как рекапитулятив. Повторение немножко, то есть как бы вот. Prenons en considération qu'il y avait des fêtes, je vais quand même me répéter et faire la révision de certaines choses. Аминь. Amen. Хорошо. Мы знаем с вами, что Библия состоит из двух частей. Ветхий Завет и Новый Завет. Nous savons avec vous que la Bible est divisée en deux parties. Nous avons l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. И в Новом Завете, Ветхий Завет, мы все говорим в основном о сотворении человека, о том, как Бог избрал народ себе, израильский народ, и как Бог ввел его. Et dans l'Ancien Testament, le Seigneur parle de la création, il parle du peuple juif, comment il les a sauvés. И Новый Завет нам больше говорит об Иисусе Христе. Et dans le Nouveau Testament, on parle plus de Jésus-Christ. У нас есть 4 Евангелия, Nous avons 4 évangiles, у нас есть Деяния апостолов, nous avons les actes des apôtres, у нас есть письма, которые писали конкретным церквям или конкретным определенным людям. nous avons des épîtres, des lettres qui ont été écrites à des églises concrètes, à certaines personnes. И у нас также есть книга Откровения, Et nous avons également le livre de la Révélation, который пророчески говорит нам о конце, так скажем, света. et que les prophètes nous parlent de la fin des temps. То есть, который говорит нам, открывает нам пророчески, что произойдет. Et nous ouvre de façon prophétique de la fin des temps. И если нужно немножко вернуться назад, потому что мы говорим о церкви, Si nous repartons un peu plus en arrière, puisque nous parlons de l'Église, я учил уже 6 воскресений о церкви. j'ai déjà enseigné 6 dimanches par rapport à l'Église. А первое воскресенье я говорил, тема была, что ты строишь, башню или ковчег. Et le premier dimanche, j'avais enseigné sur qu'est-ce que tu construis. Est-ce que tu construis la tour ou bien tu construis l'arche? То есть эта тема, когда на самом деле мы с вами посмотрели, что люди в свое время, Et ce thème, quand nous avons vu ensemble avec vous, on a vu que les gens dans leur temps, они поднялись, ils se sont levés и они хотели себе воздвигнуть имя, создать себе имя, а потом Бог рассеял их по всему лицу земли. ils voulaient construire ou bien élever leur nom et le Seigneur l'a dispersé sur la face de la terre. И второй воскресенье мы говорили, такая тема была, давайте строить ковчег. Et dans le deuxième dimanche, nous avons parlé de construisons l'arche. Потому что Бог никогда никого не заставляет, Bien sûr que le Seigneur ne force personne, но Бог призывает нас. mais le Seigneur nous appelle. И всегда у нас есть право выбора с Et Господом. nous avons toujours le droit de choisir avec le Seigneur. И это был как бы призыв нам, Et c'était comme un appel pour nous. чтобы мы решили строить именно ковчег Божий. Et que nous prenons la décision de construire l'arche du Seigneur. Хотя это такое, как временами как-то неинтересно, Et bien sûr que souvent, ce n'est pas intéressant. на наш взгляд, или на взгляд людей. Et par rapport à ce que nous voyons ou bien par rapport à ce que les gens peuvent observer. Потому что ковчег строился, потому что ожидалось, что будет, дождь будет, потоп. Et l'arche a été construite parce qu'on attendait qu'il devrait avoir la pluie. Donc потоп должен был прийти, le déluge. Le déluge devait venir. Поэтому люди как бы готовили ковчег. Voilà pourquoi les gens construisaient l'arche. Но ковчег это прообраз церкви Et в Новом Завете. l'arche, c'est l'image de l'Église dans le Nouveau Testament. И как и сегодня, когда мы говорим о спасении, мы говорим, что Иисус вернется, мы говорим людям, что нужно получать спасение здесь при жизни. Люди, для них это смешно. Et comme nous disons maintenant, là, nous parlons des gens que maintenant dans notre vie, nous avons besoin que nous soyons sauvés.
для людей это посмешки, это смешно. Какое спасение? Что будет? Ну, все хорошо стоит. Что тут такого будет? Pour les gens, c'est comme si c'est drôle parce que tout est bon là. On parle de quel sauvetage qui doit être. Поэтому мы с вами понимаем, что люди в то время точно были в такой же ситуации. Никто никогда не видел дождь. Et nous croyons, nous pensons, nous voyons avec vous qu'en ces temps, personne n'avait jamais vu la pluie. Но однако пришло время, когда дождь пришел. Mais un jour, il y a eu quand même la pluie qui est le déluge. Аминь. Amen. Как и сегодня. Поэтому, Comme maintenant. знаете, им нужно было верить тому, что Бог им сказал, не то, что люди говорили им. Et ceux qui avaient reçu la parole de Dieu avaient besoin de croire en ce que le Seigneur avait dit, pas ce que les gens disaient. Поэтому Ной в маленьком количестве Voilà pourquoi Noé, dans une petite quantité, они смогли построить ковчег. ils ont pu construire l'arche. И Бог дал опять какое-то количество дней, чтобы люди, когда Ной закончил, Ной уже вошел в ковчег. Бог опять дал время, как бы, людям. Et quand Noé a fini de construire l'arche, ils sont rentrés dans l'arche, mais le Seigneur a donné encore un temps pour que les gens puissent également venir. Поэтому Бог всегда долго терпит, Он всегда дает возможность, шанс для покаяния. Voilà pourquoi le Seigneur attend toujours, il donne toujours la possibilité que la personne puisse se repentir. Но Ной не знал, когда будет дождь, но он знал, что будет дождь. Et Noé ne savait pas quand est-ce qu'il devait avoir la pluie, mais il savait qu'il devait avoir la pluie. Как и мы знаем, что Иисус вернется. Et comme nous savions que Jésus reviendra. Знаете, если Он не вернется раньше, Et s'il ne revient pas tôt, тогда мы к Нему пойдем раньше. et nous allons partir vers lui. По-любому, так или иначе мы встретимся. Que ce soit de l'autre côté ou bien de l'autre, nous allons nous rencontrer. Аминь. Amen. Поэтому мы должны быть готовы к этой Voilà pourquoi nous встрече. devons être prêts à cette rencontre avec lui. Она состоится по-любому. Elle va se concrétiser. Аминь. Amen. Она по-любому состоится. Поэтому важно для нас, чтобы мы включились, чтобы построить ковчег или же построить церковь Божию. Voilà pourquoi c'est important pour nous que nous rentrons, que nous construisons cette arche, c'est que nous construisons l'église de Dieu. Каждый теми способностями, теми возможностями, своей верой, всем, кто что может, но мы должны делать все для того, чтобы Дом Божий он мог устоять. Et chacun doit apporter ce qu'il en a comme capacité parce que nous devons tout faire pour que la maison du Seigneur soit debout, soit construite. Аминь. Amen. И третью тему я говорил, такая было название, от Вавилонской башни до Пятидесятницы. Et troisième thème, nous avons parlé de la tour de Babel à la Pentecôte. И я просто показал пример. Разница в том, что эти образы, когда во время Вавилонской башни Бог, Он рассеял людей, чтобы люди друг друга не понимали. Et nous avons pris un exemple, j'ai expliqué que lors de la tour de Babel, le Seigneur a dispersé les personnes pour que les personnes ne se comprennent pas entre eux. Но в Деянии апостолов мы видим в второй главе, в день Пятидесятницы, Dans l'acte des apôtres, nous avons vu avec vous au chapitre 2, lors de la Pentecôte, Бог дал людям один язык. et le Seigneur a donné une seule langue à toutes les personnes. Люди из разных народов Les personnes de différentes cantées, теперь вместо того, чтобы они расселись, наоборот, они теперь собрались. et au lieu que les gens soient dispersés, ils étaient maintenant rassemblés. Аминь. Amen. Это то, что делает Бог. Et c'est ce que fait le Seigneur. Если раньше, во время Вавилонской башни, это люди хотели достичь Бога своими, так скажем, своими способами или своим путем, Et si lors de la tour de Babel, c'est des gens qui voudraient arriver vers le Seigneur par rapport à leurs possibilités, они сами решили, мы пойдем именно этим путем. ils ont pris la décision d'aller dans cette direction. Им не важно, это Богу нравится, не нравится, это другое. Они хотят это сделать. Pour eux, peu importe si le Seigneur voulait ou pas, mais c'est eux qui voulaient. Но здесь мы увидели, что именно в День апостолов, именно сам Бог пришел к ним. Et nous voyons à la Pentecôte, c'est Dieu qui est descendu vers les humains. Потому что они ожидали Его. Parce qu'il attendait. Там, где есть ожидание, Là où il y a l'attente, всегда Бог проявляется. le Seigneur vient toujours. Аминь. Amen. Там, где ожидание есть, Бог проявляется. Là où il y a l'attente, le Seigneur apparaît toujours, vient toujours. И мы увидели, что потом люди, они были крещены Духом Святым. Et nous avons vu que les gens étaient baptisés par l'Esprit Saint. И началась первая церковь. Et a commencé la première église. И после этого мы говорили о сущности церкви. Et après, nous avons parlé bien fondé de l'église.
Потому что мы должны иметь правильное понимание, что такое церковь. Parce que nous devons avoir la bonne connaissance qu'est-ce que c'est l'Église. Хотя церковь состоит из людей, но не все группы людей являются церковями. Bien que l'Église est composée de personnes, mais tout groupe de personnes n'est pas une Église. Амин. Amen. Церковь – это те люди, которые в своих сердцах уже приняли Иисуса Христа как Господа и Спасителя. L'Église, ce sont des personnes qui ont reçu dans leur cœur Jésus-Christ comme leur sauveur. И в своей жизни стараются показывать Иисуса. Et au travers de leur vie, ils essaient de montrer Jésus. И мы с вами прекрасно понимаем, что церковь – это не здание. Мы уже таких вещей знаем давно. Et nous comprenons avec vous que ça fait longtemps que nous savions que l'Église, ce n'est pas la bâtisse. Церковь – это люди, это ты и я, когда мы вместе собираемся. Это и есть церковь. L'Église, ce sont des gens, c'est toi et moi quand nous nous rassemblons ensemble. Но должны быть условия. В этом объединении или в этой группе Иисус Христос должен быть во главе. Mais il doit y avoir une condition. Dans le rassemblement des personnes, Jésus-Christ doit être au milieu d'eux. Потому что если мы с тобой собираемся и разговариваем, и о ком-то говорим, поливаем его грязью, это не церковь. Parce que si toi et moi, on se met ensemble, on commence à parler de quelqu'un, on ne fait que parler de mauvaises choses, ça, ce n'est pas une église. Хотя мы верующие, это не Bien que nous церковь. sommes des chrétiens, mais ce n'est pas une Церковь, когда église. собирается во имя Иисуса Христа для Него. L'église, c'est quand nous nous rassemblons au nom de Jésus-Christ et pour lui. Амин. Amen. Поэтому мы говорили о сущности церкви. Voilà pourquoi nous avons parlé du bien fondé de l'église. И то, что является важным в церкви. Et ce qui est important pour И l'église, как церковь, первая церковь, как она жила. et comme vivait la première église, И написано там в Деяниях апостолов, что они были в учении, они были в молитвах, в общении и в преломлении хлеба. То et есть c'est écrit 4 основных. qu'ils étaient dans l'enseignement, qu'ils étaient dans la prière, qu'ils étaient dans le partage du pain. Итак, и церковь L'église, это не по воле человека, мы говорили. ce n'est pas par rapport à la volonté d'une personne, comme ça nous l'avons dit. И само слово церковь впервые, это сам Иисус Христос об этом говорил в Евангелиях Et 2 раза. le mot église, c'est d'abord Jésus qui a parlé de cela pour la première fois dans l'évangile, dans les évangiles. 2 fois. Один раз он имеет в виду вселенскую церковь, то есть как бы церковь, общая церковь. Une fois, il parlait de l'église universelle. И второй раз он говорит как о поместной церкви. Et la deuxième fois, il parlait comme d'une église locale. Там, где он говорит, что если брат взял не то, говори ему, если нет, говори церкви. То есть это речь идет именно о конкретной, то есть как это поместной церкви. Là où il disait, s'il y a un frère qui a fait quelque chose, tu dois le parler. Si ça ne marche pas, on va prendre d'autres personnes. Ça, on parle d'une église locale. Поэтому Иисус сказал, я создам мою церковь, и врата ада не одолеют. Et Jésus a dit que je vais construire mon église et les portes de l'enfer ne prévaudront point. И мы говорили, что на самом деле важно, это было откровение, которое человек имеет, то есть откровение об Иисусе Христе, что Он Сын Божий. Et nous avons dit ce qui était important, c'était la révélation que la personne avait par rapport à Jésus-Christ, qu'il était le Fils de Dieu. Аминь. Amen. И пятое, мы говорили, такое название было «Церковь, преодолевшая стереотипы». Et cinquième thème, nous avons parlé de l'église qui a dépassé les stéréotypes. То есть, потому что церковь, Иерусалимская церковь, первая церковь, это состоялась в основном из иудеев и те народы, которые приняли иудейскую веру. Et nous avons parlé de la première église à Jérusalem, c'était l'église qui était composée des Juifs et ceux qui ont reçu leur croyance ou bien leur foi. И, конечно, большинство это было иудеи, большинство. La majeure partie, c'était des Juifs. И эта церковь, она была закрыта в какое-то время, то есть как бы они были в Иерусалиме, им там, ну, как сказать, классно, Бог совершал чудеса, знамения, поэтому жизнь церкви в основном протекала вот там в Иерусалиме. Et l'église était presque à Jérusalem parce que la vie de l'église était là-bas. Le Seigneur faisait des miracles. Voilà pourquoi c'était comme fermé. Ils étaient plus à Jérusalem. И в то время мы также читали, что гонения начинались подниматься, гонения на христиан. Et nous avons lu également qu'ils ont commencé à persécuter les chrétiens. И даже Стефан, он был убит. Et nous avons parlé de Stéphane également qui a été tué. И после этого потом были люди верующие, они рассеялись.
Et après la mort d'Étienne, les chrétiens étaient dispersés. I on potom bila ganjenje na crkav, to je crkav razselas, Il y pa a eu raznim mestam. il y a eu l'appel de l'église et les chrétiens se sont dispersés. No, i potom čas ljudje ani prišli v Antiohi Et une partie des personnes sont venues à Antioche. i tam ani проповедовали, то есть евреи в основном пошли к евреям, а те, которые были из других народов, они пошли к другим. Et quand ils sont arrivés en Antioche, les Juifs sont partis vers les Juifs pour apporter la parole. Et ceux qui étaient d'autres nationalités sont partis vers ces nationalités. Поэтому это мы увидели, что Бог просто начал ломать стереотипы, чтобы Евангелие должно было пойти дальше, чем просто еврейский народ. Et nous avons vu que le Seigneur a commencé à détruire les stéréotypes pour que l'évangile puisse aller au-delà dans d'autres nations, au lieu que ce soit seulement entre les Juifs. И я помню, что я говорил, что на самом деле в нашей жизни также бывает много стереотипов, которые могут нам помешать даже просто быть благословленными. Et je me rappelle avoir dit que dans notre vie, parfois, il y a des stéréotypes qui nous empêchent d'être bénis. Если вы помните, ну опять праздник, опять еда, помните историю по поводу крылья курицы? Et vous vous rappelez, encore, on parle de la fête, on parle à manger. Vous vous rappelez des histoires que nous avons parlé de l'aile, lait. Которые женщина цикала до тех пор, пока не узнали, что просто в то время эти фуры были маленькие, просто и все, поэтому отсекали, чтобы курица вошла. Так, ну, столько времени они два поколения терялось, потому что просто стереотипы взяли, даже не зная почему. Nous avons parlé des ailes que la femme coupait, qu'elle jetait toujours, parce qu'elle ne savait pas que le four était petit, ne pouvait pas faire rentrer le poulet avec les ailes, voilà pourquoi elle coupait. Il a fallu 2 générations jusqu'à ce qu'elle puisse avoir l'information que c'est parce que le four était petit. Наши стереотипы, они ограничивают нас также на уровне церкви. Et même au niveau de l'église, notre стереотип ne nous permet pas d'aller plus loin que ce que nous avions. Я даже говорю, даже здесь, что у нас, как церковь, мы должны быть открыты как церковь, потому что к нам придут разные люди, разные нации. И я рад, что церковь, она как бы мало-помалу, она ну, как такой, ну, смесь, это хорошо. Et nous avons dit également, même ici, l'église doit être ouverte parce que nous allons avoir différentes personnes de différentes nationalités. Je suis très content que notre église est composée de différentes nationalités. Amen. Amen. Я рад, это правильно. Et je suis très content et c'est une bonne chose. Amen. Amen. И я говорю, что мы должны быть открытым, как церковь, также к тем народам, которые здесь, то есть к другим языкам. У нас, допустим, русский язык, но есть уже французский, есть английский. Мы должны как-то стараться. То есть, возможно, эти люди они могут у нас покаяться, но, возможно, они тут не останутся. Мы не знаем. Важно, что он потом себе найдет другую церковь, франкоговорящую. Слава Богу. Но мы должны помочь человеку узнать Бога. Et nous, comme église, nous devons être ouverts à d'autres personnes qui parlent d'autres langues parce qu'il y a le français, il y a l'anglais, il y a d'autres langues. Peut-être ces personnes viendront ici, vont donner leur vie à Jésus. Peut-être ils ne vont pas rester avec nous, mais nous devons aider les gens à recevoir le Seigneur. Возможно, что и останутся. Мы не Peut-être qu'ils знаем. vont rester, on ne sait pas. Но мы должны также быть немножко гибкими в этих вопросах. Et de ce côté-là, nous devons être un peu moins rigides. И, как я говорю, что, ну, то, что касается нашей церкви, конечно, мы же русскоязычная церковь, это не меняется. Et comme j'avais dit par rapport à notre église, nous sommes une église russophone, cela ne va pas changer. Если что мы переводим, но у нас основные наши действия все у нас на русском языке. Et nous faisons bien sûr la traduction, mais tout ce que nous faisons, la base, la langue, c'est le russe. Amen. Amen. Потому что мы были открытыми, толерантными к другим. Et que nous soyons Et ouverts всем et нужно tolérants. спасение. Et tout le monde a besoin d'être sauvé. Аминь. Amen. И также последний раз, когда я проповедовал, не последний раз, ну, по поводу церкви, я говорил на такую тему, как христоцентричность проповеди. Et la fois passée, en fait, la dernière fois quand j'ai enseigné par rapport à l'église, nous avons parlé d'être concentré sur le Christ. Потому что написано там, что эти люди, это в Деянии 11 главе, написано, что они проповедовали Христа, Иисуса. Et c'est écrit dans l'Acte des Apôtres, le chapitre 11, que ces personnes, ils apportaient la parole par rapport au Christ. Настолько важно, чтобы мы с вами именно проповедовали Христа. Et ce qui est très important pour nous, nous devrons apporter la parole par rapport au Christ. Я показал даже разницу, что даже наши свидетельства – это не проповедь Евангелия. Et j'ai même montré la différence, même nos témoignages, ce n'est pas l'évangile.
в проповеди може бути част нашего свидетельства. Dans ce que nous apportons la parole, il peut avoir une partie de notre témoignage. Но важно, чтобы мы проповедовали именно Иисуса, Et ce qui est Евангелие. important quand nous apportons la parole, ça doit être Jésus ou bien l'évangile. Аминь. Amen. Потому что когда я говорю в основном только мое свидетельство, Parce que si je parle seulement de mon témoignage, мы должны понимать одно. nous devons comprendre une chose. Мы люди. Nous sommes des personnes. Мы люди. Nous sommes des personnes. И где-то, когда-нибудь все равно, ты Quelque ошибешься part, где-то. tu feras quand même une erreur. И если проповедь именно вот, это будет именно ты как проповедь, Et si la parole que tu apportes, c'est seulement toi comme cette parole, люди разочаруются. et les gens seront dessus. Но когда ты проповедуешь именно Евангелие, это Иисус Христос, Et quand tu parles de la, ou bien tu apportes ta parole qui est Jésus-Christ, даже если ты сам споткнешься, même si toi tu fais une erreur, даже если я споткнусь, même si moi je fais une erreur, но вы будете понимать, что это не Иисус Христос плохой. vous allez comprendre que ce n'est pas Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому, когда люди очень часто фокусируют Евангелие на свою личность, Voilà pourquoi quand les personnes mettent le focus de l'évangile par rapport à leur personnalité, это очень опасно. c'est très dangereux. Любой как-то, какое-то там, отклонение немножко, Un petit dérapage, сразу люди et directement les gens разочаровываются. seront déçus. И люди не понимают, что есть разница между Евангелием Иисуса Христа и Его жизнью. Et les gens ne font pas la différence entre l'évangile de Jésus-Christ et sa vie. И даже люди даже от Бога отходят, даже настолько они разочарованы бывают. Parfois, les gens partent, même sortent de la présence du Seigneur parce qu'ils sont tellement déçus. Мы должны знать одно, мы должны Иисуса проповедовать. Nous devons connaître une chose. Nous devons apporter la parole par rapport à Jésus-Christ. И в это мы можем добавить, что вот этот Иисус, Он в моей жизни сделал это и это. Et dans cela, nous pouvons dire que c'est Jésus a fait ceci et cela dans ma vie. Но именно Иисус Христос. Евангелие – это весть о спасении через Иисуса Христа. Voilà, l'évangile, c'est la bonne nouvelle du sauvetage par rapport à Jésus-Christ. Amen. Au travers de Jésus-Christ. Amen. Parce qu'on a notre salut. У нас есть свое спасение через Иисуса Христа. Nous avons notre salut au travers de Jésus-Christ. Amen. Amen. Это надо понимать правильно. Nous devons le Только comprendre très через bien. Иисуса. Seulement au travers de Jésus que nous avons le Никто salut. не умирал за тебя, за меня. Personne n'est mort pour toi et pour moi. Это простые вещи. Ce sont des choses Это simples. простые вещи, казалось бы. C'est des choses qu'on peut penser qui sont simples. Но это сердцевина. Et c'est ça le cœur de l'évangile. И когда ты понимаешь это, Et quand tu le comprends, когда я понимаю это, et quand moi je le comprends, тебе не будет трудно et ça ne sera pas difficile pour toi проповедовать apporter la parole человеку, à une personne. допустим, я болею, допустим. Par exemple, moi, je suis malade Человек здоров. et quelqu'un est en bonne santé. Я могу ему проповедовать Иисуса Христа. Je peux venir lui apporter la parole par rapport à Jésus-Christ. Вы понимаете, о чем я говорю? Comprenez Потому de quoi je что parle? мое здоровье, извините, это не Евангелие. Parce que ma santé, ce n'est pas ça l'évangile. Больной, я не больной, я говорю человеку, что тебе нужен Христос. Je suis malade ou bien je suis en bonne santé, je dis à la personne que tu as besoin de Jésus-Christ. Поэтому также ты никогда не будешь смущен, если, допустим, перед тобой человек, допустим, богатый человек, и ты думаешь, а зачем ему Евангелие? Voilà pour toi, toi aussi, tu ne dois jamais te gêner. Si tu vois une personne riche, tu ne dois pas te poser la question, est-ce que lui, il a besoin de Потому что l'évangile? ты будешь говорить, я такой бедный, я ему буду говорить об Иисусе, он скажет мне, а почему твой Бог сам тебе не помогает? Et tu vas te dire que moi, je suis pauvre. Si je lui apporte la parole, il va me poser la question, pourquoi ton Dieu ne t'aide pas? Я тебе говорю о спасении, о вечном спасении, я тебе не говорю о финансах. Et je te parle du salut éternel, je ne te parle pas des finances. Поэтому, когда ты и я, мы понимаем, Voilà pourquoi toi et moi, quand nous что comprenons, Евангелие – это весть et quand l'évangile, c'est la bonne nouvelle об Иисусе Христе, par rapport à Jésus-Christ, тогда никто не будет смущать. Хоть директор, хоть президент, хоть кто. Если есть возможность ему засвидетельствовать, ему же говорят об Иисусе Христе, что Бог его любит. et personne ne va avoir honte parce que tu peux même parler à une personne riche ou bien à un professeur. Personne ne va avoir honte de cela. При этом ты совершенно свободен, потому что ты говоришь не себе, ты говоришь об Иисусе. Et par rapport à cela, tu es libre parce que tu ne parles pas de toi, mais tu parles de Jésus-Christ. И ты заметишь, что тебя никто не будет, то есть ты не будешь стесняться, ты не будешь бояться, ты не будешь ничего, потому что это не твоя жизнь, это ты говоришь о Сыне Божьем, об Иисусе Христе. Et tu vas remarquer que tu vas pas avoir honte, tu vas pas avoir peur parce que tu vas pas parler de toi, mais tu vas parler de Jésus-Christ. Amen. Amen.
Amen. Amen. Поэтому, но все эти проповеди, пожалуйста, они у нас есть на нашем, так скажем, на YouTube есть у нас в церкви, то есть можно посмотреть. Tous ces enseignements sont dans notre canal de YouTube ou bien sur notre page Facebook. То есть зайди на YouTube, напиши просто «Церковь Слова Жизни Монреаль», там все проповеди, все они там есть, можно посмотреть, можно... Et viens seulement tu écris sur Internet Église la parole de vie de Montréal et vous allez avoir toutes ces informations. И сегодня тема, как я говорил, Aujourd'hui, comme je l'ai dit, le thème уроки из жизни Антиохийской церкви. que nous apprend l'église d'Antioche. Потому что я помню, что я говорил вам, что очень часто большинство верующих, мы всегда обращаем внимание на Иерусалимскую церковь. Et comme j'avais dit, j'avais déjà enseigné ici que la majeure partie des chrétiens, nous mettons plus l'accent sur l'église de Jérusalem. Мы не замечаем то, что там дальше есть. Et nous ne remarquons pas ce qui est un peu plus loin là-bas. Но мне, как пастору, Moi, en tant que pasteur, тот пример, тот образ, который я хотел взять как церковь, l'image, l'exemple que je veux prendre pour l'église, это именно церковь, которая была в Антиохии. c'est l'église qui était à Antioche. Amen. Amen. Потому что воля Божья, Parce que la volonté de Dieu это чтобы люди спаслись. est que les gens soient sauvés. И он говорит ученикам, Et il dit aux disciples, вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и вы будете мне свидетелями. et vous allez recevoir la puissance quand l'Esprit Saint va descendre sur vous et vous serez mes témoins. И свидетелями только в Иерусалиме, donc даже до края земли. Mes témoins pas seulement à Jérusalem, même jusqu'aux extrémités de la terre. Но первая часть была уже. Mais il y avait une première partie. Они уже были свидетелями в Иерусалиме. Ils étaient déjà des témoins à Jérusalem. И им показалось, что это все. Они никак не хотели чуть дальше пойти Иерусалима. Et ils pensaient que c'était déjà tout. Ils ne voulaient pas aller au-dessus, au-delà de Jérusalem. И Богу пришлось потрудиться, Et le Seigneur, il a fallu qu'il travaille plus fort чтобы немножко сдвинуть et вещи. pour que les choses changent un tout petit peu. Было первое гонение, когда начали гонение на апостолов. Il y avait eu une première persécution quand on a commencé la persécution sur les apôtres. И написано, что из этого гонения Филипп, он пошел в другой город Самарии. Et c'est écrit de cette persécution que Philippe est parti dans une autre ville qui s'appelle la Samarie. То есть, если бы не было гонения, Филипп бы не пошел в Самарию. S'il n'y avait pas la persécution, Philippe ne serait pas parti à Samarie. И он пришел в Самарию, он там проповедовал. Et il est arrivé à Samarie, il a porté la parole de Dieu. Он проповедовал Христа. Il a dit que là-bas il est écrit qu'il a porté la parole par rapport au Christ. И люди приняли. Et les gens ont reçu. И когда апостолы об этом услышали, Et quand les apôtres ont entendu cela, написано, что они туда послали двоих из них, et c'est écrit qu'ils ont envoyé là-bas 2 d'entre eux, чтобы прийти посмотреть. qu'ils viennent pour voir. И тут это 8:14 написано, находящиеся в Иерусалиме апостолы, услышавшие, что самаряне приняли Слово Божие, послали к ним Петра и Иоанна. Et il est écrit dans l'acte des apôtres, le chapitre 8, le verset 14, les apôtres qui étaient à Jérusalem, ayant appris que la Samarie avait reçu la parole de Dieu, y envoyèrent Pierre et Jean. И те пришли, потом помолились за Духа Святого и так далее. То есть мы видим, что те, они апостолы, они никак не шевелились. Et nous voyons que ceux-là, ils sont venus, après ils ont prié, mais en ce temps-là, les apôtres ne bougeaient même pas encore. Они были в Иерусалиме. Ils étaient à Jérusalem. Этот эпизод прошел. Et cet épisode est passé. Но все равно ничего не менялось. Bien sûr, il n'y avait pas toujours de changement. Они пришли, они вернулись опять в Иерусалиме. Ils sont venus à Samarie, après ils sont repartis toujours à Jérusalem, ils étaient Теперь toujours là-bas. Богу пришлось Et là, le Seigneur est venu maintenant. с одной стороны отправить ангела к Корнелию, De l'autre côté, le Seigneur a envoyé l'ange chez Corneille сотнику, и потом ангела к Петру. et qu'il envoie aussi l'ange chez Pierre. То есть то, что должно было быть просто естественно, по послушанию тому, что Бог говорил, Et ce qui devait être de façon naturelle par rapport à ce que le Seigneur leur avait dit, Богу приходится теперь им дополнительные, то есть усилия уже сверхъестественно, потому что то, что идите, они это не понимали. et là, le Seigneur commence maintenant à faire des choses un peu plus extra parce que ceux qui devaient comprendre qu'ils devraient aller, ils ne le faisaient pas. И
Piotr napisa ton malil sa itak dar no vidil kak palatno tambula mononga i razni yedi tam i box kaza idi ketamu tu l'avais katuri on est vrai no yidi knimo. Et là, on dit que dans cette partie que Pierre était en train de prier, il a vu la nappe qui descendait, il avait beaucoup à manger, et le Seigneur lui a dit, va chez cette personne qui est païen, qui n'est pas juif. Itak Et voilà, Piotr prichol Pierre est arrivé. i apiat stéréotype bok paminal sio Et encore un stéréotype, ici le Seigneur a tout changé. i ludi katuri bulitam palutili crescenes du comme sviatim Et sa les- znameniem na gavani na iki yazikach Les gens qui étaient dans cette pièce ont reçu le baptême de feu du Saint-Esprit. Ils ont commencé à parler en langue. i potom Piotr vernulsa Et après, Pierre est reparti. non passion ya dino mzal sies bratiev sim na всякий случай shiba ni bilis fidici la Il n'est pas reparti, il n'est pas parti seul. Il a promis 6 frères avec eux qui Parce que sont des ça. témoins. Et de cette façon, il Почему? s'est assuré. Ну, Pourquoi? потому что он пошел так хорошо, а когда он возвращался, его ждали на ковер. Pourquoi? Parce que quand il est parti, c'est une bonne chose, mais quand il revenait, il y a d'autres qui attendaient, qui viennent justifier pourquoi il était parti. Вот расскажи, почему ты туда пошел к этим Et людям? ben, explique-nous, pourquoi tu es parti chez le païen? Представь себе, вот, Иисус говорил им, идите по всему миру, а они вот, почему? И Петру пришел, когда вы читаете внимательно, он оправдывается, он, ну, я туда пошел, смотрите, вот, ангел, он говорит, и ангел им не появился, и потом ангел, то есть он настолько все описывает, детально, когда даже говорит, не я один, вот, еще 6 братьев, которые были со мной. Et Pierre, quand il est revenu, il était obligé devant les autres. Il devait se justifier. Il leur a expliqué. Il dit, écoute, l'ange m'a apparu. Je ne suis pas parti seul. Je suis parti aussi avec les 6 frères qui sont là, qui peuvent témoigner. И такие слова тут написано. Et ici, c'est écrit ces mots. 11 глава, Nous voyons le chapitre 11, 17 стиха. le verset 17. И это, ну как, после того, как Петр оправдался, рассказал все, что он мог, Et après que Pierre s'est justifié, il a pu expliquer tout ce qu'il pouvait. написано, итак, если Бог дал им такой же дар, как и нам, уверовавшим в Господа Иисуса Христа, то кто же я, чтобы мог воспрепятствовать Богу? Il est écrit au verset 17, « Or, puisque Dieu leur a accordé le même don qu'à nous qui avons cru au Seigneur Jésus-Christ, pouvais-je, moi, m'opposer à Dieu ?» Выслушавши это, Après avoir entendu cela, они успокоились ils se calmèrent и прославили Бога, et ils glorifièrent Dieu, говоря, видно, и язычникам дал Бог покаяние в жизни. en disant, « Dieu a donc accordé la repentance aussi aux païens. Аминь. » Amen. Смотрите, Regardez, они возрадовались, et ils ont glorifié le Seigneur. они прославили Бога, Ils ont glorifié le они Seigneur. убедились, что точно Бог дал и этим тоже покаяние, не только Ils нам, ont eu la евреям. confirmation que le Seigneur leur a donné aussi la repentance, pas seulement les Juifs. Но от этого что поменялось? Они там и остались. Est-ce que quelque chose a changé? Non, ils sont restés toujours là-bas à Jérusalem. То есть вот они осознали, поняли, опять то же самое повторяется, то есть они все равно остались. Voilà, ils ont compris, ils ont glorifié, ils ont reconnu, mais ils sont toujours restés à Jérusalem, rien n'a changé. Но прежде чем пойти дальше, я хочу немножко пару слов сказать о Корниле. Et avant d'aller un peu plus loin, je veux parler un peu quelques mots par rapport à Corneille. Он мне нравится, Корнилий. Corneille, il m'intéresse. Знаете, у него были 4 важные откровения, которых мы с вами, как верующие, иной не имеем. Vous savez, il avait 4 révélations que vous et moi, comme chrétiens, souvent nous n'avons pas ce genre de révélations. Смотрите, о Regardez. Корниле написано, Il est écrit par rapport à 10 Corneille. глава, 2 стих. Nous voyons le chapitre 10, le verset 2. Корнилий, это человек, который имеет власть. Написано здесь, Corneille, c'est quelqu'un qui avait le pouvoir. он благочестивый и боящийся Бога. Il est écrit, il était pieux, il craignait Dieu. То есть он благочестивый, Il était pieux, но он не был евреем, просто он знал о еврейском Боге. il n'était pas juif, mais il connaissait le Dieu des Juifs. Он еще не принял этого Бога для себя. Il n'a pas encore reçu ce Dieu pour lui. Но он уже знал, что есть только один Бог. Il savait déjà qu'il y avait seulement un seul Dieu. Не эти многобожия, которые у них были. Pas beaucoup de petits dieux qu'ils avaient. Благочестивый, Il était pieux, он боялся Бога, il craignait Dieu, и не только он, pas seulement lui, и весь его дом. avec toute sa maison. Только подумайте, вот он
Чоловік, так скажем, неверующий. Et c'est un peu de pensée. C'est une personne qui est païenne. Насколько он смог быть благочестивым, насколько он боится Бога, что он смог это принести уже в свой дом. Comment il a pu être pieux? Il a permis à ce que cela vienne même dans sa maison. То, что мы сами верующие, но не можем делать. Ce que vous et moi, parfois, que nous sommes des chrétiens, que nous ne pouvons pas faire. Он не имеет Духа Святого. Lui, il n'avait pas l'Esprit Saint. Иду дальше. Je continue. Творящий много милостыни Il faisait beaucoup d'aumônes и всегда молившийся Богу. et priait Dieu continuellement. 4. Voyons 4. Благочестивый. Il était pieux, Он боялся Бога. il craignait Dieu, Не только он и его дом. pas seulement lui et sa maison. Он делал много милостыни, Il faisait beaucoup d'aumônes и он много молился. et il priait beaucoup. Господи, дай нам ход иметь эти качества. Seigneur, donne-nous au moins à voir Ces qualités. ces qualités. А он, поэтому иногда очень часто, я вам скажу сказать, что убегайте стереотипы. Parfois, je vous dis, et souvent, il faut fuir, sortir des stéréotypes. Потому что если видел этого Корнелия, Parce que s'il y avait quelqu'un qui avait vu ce Corneille, он мог говорить, о, оккупанты, ты тут ходишь, оккупанты. il allait dire, voilà, occupant, toi tu es là, tu marches là, un occupant. Наш Бог великий и так далее. Notre Seigneur est majestueux. Но ты не знаешь, этот человек, Tu ne sais pas cette personne, как он к Богу приближается или нет. comment il vient vers le Seigneur. Поэтому мы должны быть очень внимательны, когда мы встречаем людей. Nous devons faire très attention quand nous rencontrons de nouvelles personnes. Не судите преждевременно. N'essaie pas de commencer à juger avant que tu Если puisses человек не avoir ходит в le temps. твою церковь, ты говоришь, что человек, он такой, я не знаю, грешник или как они сказали. Le fait que cette personne ne vient pas dans ton église ne veut pas dire que c'est un pécheur. Не судите. Ne juge pas. Амин. Amen. Вот Корнелий, он всегда молился, мы с вами всегда молимся, вот он без Духа Святого, но он всегда молился. Voilà Corneille. Ici, il n'avait pas l'Esprit Saint, mais il a toujours prié. Est-ce que nous prions toujours? Он творил много милостыни. Il faisait beaucoup d'aumônes. Он боялся Бога, не только он и дом. То есть он смог, как хозяин, принести страх в свой дом, страх Божий. Lui, il craignait le Seigneur. Voilà comment le propriétaire a pu apporter cette crainte du Seigneur dans sa maison. Amen. Amen. Это немножко просто откровения, которые у Корнелия были, поделиться с вами, чтобы мы это понимали, что будьте очень внимательны, когда мы с людьми говорим, стереотипы. J'ai juste partagé la révélation qu'avait Corneille. Soyez très attentifs quand nous parlons avec de nouvelles personnes. Ne restons pas dans nos stéréotypes. Amen. Amen. Итак, апостоли, они были довольны, рады, что Бог открыл и этим тоже. Et les apôtres, ils sont contents, ils glorifient le Seigneur parce que le Seigneur s'est ouvert à d'autres personnes. И они остались. Et ils sont toujours demeurés là où ils étaient. Уже другие, которые от гонения дошли до Антиохии. Et d'autres personnes qui étaient dispersées par rapport à la persécution sont arrivées jusqu'à Antioche. Поэтому это будет такой не как закрытый клуб или закрытая группа. Ils étaient comme un groupe, un club qui était fermé. Мы должны быть внимательными. Nous devons être très attentifs. Никогда не создавайте группировки в церкви. Nous ne devrons en aucun moment organiser des groupes à l'église. Иногда мы можем быть закрыты, как мы в церкви, но мы какая-то группа закрытая, какая-то группа людей, они закрытые. Parfois nous sommes à l'église, mais un certain groupe, c'est comme s'ils sont entre eux, ils sont fermés. Так не должно быть. Nous ne devons pas avoir ce genre de groupe. Мы должны быть открытыми. Nous devons être ouverts Друг для друга и друг перед другом. pour les autres et devant les autres. Аминь. Amen. Написано здесь, Il est écrit ici, 19 стих. Между тем, 11-19. Между тем, рассеявшие от гонения бывшего после Стефана, прошли до Финики и Кипра и Антиохии, никому не проповедуя слово, кроме иудеев. Были же некоторые из них, киприяне и киприйцы, которые, пришедшие в Антиохию, говорили елинам, благовествия Господа Иисуса. И была рука Господня с ним, и великое число уверовав обратилось к Господу.
Дошел слуг об этом до церкви Иерусалимской и поручили Варнаве идти в Антиохию. Аминь. Amen. Et nous lisons l'Acte des Apôtres, le chapitre 11, le verset 19 au 21. Ceux qui avaient été dispersés par la persécution survenue à l'occasion d'Étienne allèrent jusqu'en Phénicie, dans l'île de Chypre et à Antioche, annonçant la parole seulement aux Juifs. Il y a eu cependant parmi eux quelques hommes de Chypre et de Cyrène qui, étant venus à Antioche, s'adressèrent aussi aux Grecs et leur annoncèrent la bonne nouvelle du Seigneur Jésus. La main du Seigneur était avec eux et un grand nombre de personnes crurent et se convertirent au Seigneur. Le bruit est parvint aux oreilles des membres de l'église de Jérusalem. Et ils envoyèrent Barnabas jusqu'à Antioche. Lorsqu'il fut arrivé, Amen. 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 Итак, такая же картина. Et voilà une image. Подобно то, что мы видели раньше. Они услышали, что там люди покаялись, Par rapport группа à ce que nous людей. avons vu. Они теперь отправляют, тот раз это был Петр и Иоанн, теперь они отправляют Варнаву. Et voilà, c'est à peu près la même image que là-bas. L'autre fois, ils ont envoyé Pierre et Jean. Cette fois-ci, ils envoient Barnabas. И написано, что Варнава пришел, Et c'est écrit que Barnabas est arrivé и он увидел et il a vu то, что Бог творил. ce que le Seigneur faisait. Аминь. Amen. Написано, я прочитаю. Je lis. Он, прибыв и увидев благодать Божию, возрадовался и убежал всех держаться Господа искренним сердцем. Ибо он был муж добрый и исполненный Духа Святого и веры. И приложилось довольно народа Господу. Потом Варнава пошел в Тарс искать Савла. И, нашедший его, привел в Антиохию. Целый год собирались они в церкви и учили немалое число людей. И ученики в Антиохии в первый раз стали называться христианами. В те дни пришли из Иерусалима в Антиохию пророки. И один из них по имени Агав восстал, превосил духом, что по всей вселенной будет великий голод, который и был при кесаре Клавдии. Тогда ученики положили каждый по достатку своему послать пособие братьям, живущим иудеев, что и сделали, послав собранную к пресвитерам через Варнаву и Савла. Аминь. Amen. Nous lisons le chapitre 11, le verset 23 au verset 27. Lorsqu'il fut arrivé, qu'il eut vu la grâce de Dieu, il s'en réjouit. Et il les exhorta tous à rester d'un cœur ferme, attachés au Seigneur. Car c'était un homme de bien, plein d'Esprit Saint et de foi. Et une foule assez nombreuse se joignit au Seigneur. Barnabas se rendit ensuite à Tarse pour chercher Saul. Et l'ayant trouvé, il l'amena à Antioche. Pendant toute une année, ils se réunirent aux assemblées de l'Église et ils enseignèrent beaucoup de personnes. Ce fut à Antioche que, pour la première fois, les disciples furent appelés chrétiens. En ce temps-là, des prophètes descendirent de Jérusalem à Antioche. L'un d'eux, nommé Agabus, se leva et annonçant par l'Esprit qu'il y aurait une grande famine sur toute la terre. Il arriva en effet sous Claude. Les disciples résolurent d'envoyer chacun selon ses moyens un secours aux frères qui habitaient la Judée. Et ils furent parvenir aux anciens par les mains de Barnabas et de Saul. Amen. Аминь. Итак, это уроки, которые мы извлекаем из этой церкви, которые полезны и важны для нашей церкви, чтобы мы взяли их на вооружение, как церковь. Et Аминь. ça, c'est une leçon que nous pouvons tirer par rapport à l'église d'Antioche qui est très importante pour Все, nous. что я делаю, это не просто так, я просто, знаете, сидишь, ну, что-то рассказываешь про свою историю. Это важные вещи, чтобы мы понимали, как действует церковь. И если мы с вами находимся в этой церкви, слово жизни, Et tout ce que je fais là, tout ce que je dis, ce que je partage, ce n'est pas seulement comme ça pour que vous et moi, comme église, que nous pouvons recevoir, prendre cela et l'utiliser. Voilà pourquoi si tu es dans cette église, la parole de vie, мы должны знать, как Бог эту церковь ведет, как Он строит эту церковь. nous devons savoir comment le Seigneur conduit cette église, comment il construit cette église. Я не хочу делать то, что вы не понимаете. Je ne veux pas faire ce que vous ne comprenez pas. Вы должны понимать, что мы делаем и как мы идем. Vous devrez comprendre ce que nous faisons et comment nous allons. Аминь. Amen. Смотрите внимательно. Regardez très attentivement.
Церковь была создана через гонение. Et l'église a été bâtie au travers de la persécution. И написано, что когда апостоли в Иерусалиме услышали, Il est écrit quand les apôtres à Jérusalem ont что entendu там церковь поднялась, et que le Seigneur a élevé une église là-bas что там есть верующие люди, et qu'il y avait beaucoup de chrétiens, они отправили туда Варнаву. et ils ont envoyé là-bas Barnabas. До этого мы тоже читали, что когда тоже когда Филипп проповедовал, Et avant cela, nous avons également lu que quand Philippe a porté la Samarie. parole à Samarie, когда люди покаялись, quand les gens ont donné leur vie au Seigneur, апостоли тоже отправили туда людей. et les apôtres ont également envoyé là-bas des Piotr et personnes. Ioann. Ils ont envoyé Pierre et Jean. О чем это нам говорит? Ça nous parle de quoi? Была связь Il y avait une relation между entre церковью Иерусалима, l'église de Jérusalem, откуда они ушли, d'où ils sont partis, с той церкви, которая образовалась. avec cette nouvelle église qui le Seigneur a élevée. Аминь. Amen. То есть, эта церковь, она была, да, она отличалась, мы видим отличие. Но у них была связь с той церкви, откуда эти люди вышли. Et nous voyons que oui, la nouvelle église que le Seigneur a élevée était différente, mais il y avait une relation avec l'église d'où ils sont partis. Что в Самарии, мы видели пример, Comme что à здесь в Samarie, Антиохии. nous avons vu l'exemple, et de la même façon nous le voyons à Antioche. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Иерусалимская церковь отправила Варнаву туда. Et l'église de Jérusalem a envoyé Barnabas là-bas. Насколько важно Et il est très important иметь связь d'avoir la relation с другими церквями. avec d'autres églises. И если взять в рамках нашей церкви, Et si nous regardons par rapport à notre église, та церковь, откуда я вышел, как я в Украине жил, l'église de laquelle, d'où je suis parti, en fait je vivais en Ukraine, она в Украине. elle se trouve en Ukraine. Географически Géographiquement и геополитически, et géopolitiquement, когда я рассматривал, когда я думал об этом, quand je pense à ça, quand je regarde cela, это было для меня очень сложно именно держать связи именно с той церковью, которая там. pour moi c'était vraiment difficile de continuer à avoir la relation avec l'église qui est restée là-bas. Но я понимаю, что я должен иметь связь с какой-то церковью. Mais je comprends que je dois avoir une relation avec une Я не могу église быть таким, quelconque. как бы, свободным электроном. Je ne peux pas être un électron libre. Поэтому здесь есть церковь, Voilà pourquoi ici il y a une église от которой я также питаюсь. de laquelle moi aussi je suis nourri spirituellement. Это церковь, где пастор является апостол Битему. C'est l'église où le pasteur c'est l'apôtre Bithémon. Аминь. Amen. Я показываю вам библейские принципы, Je vous montre les principes bibliques которые вы должны видеть в церкви. que vous devrez voir dans l'église. Почему это важно? Pourquoi c'est important? Почему это важно? Pourquoi c'est important? Потому что в каждой церкви потом так или иначе какие-то трудности есть. Или у пастора, или у людей есть проблемы. Vous savez, dans chaque église, à un moment ou à un autre, il doit y avoir des difficultés, que ce soit au niveau du pasteur, ou bien l'église, ou bien des membres de l'église. В будущем, когда возникли проблемы в этой церкви в Антиохии, Et dans le futur, quand il y a eu des problèmes dans l'église d'Antioche, потому что были некоторые законники, из-за закона люди покаялись, что они сделали? et parce qu'il y avait des gens qui étaient des païens, des gens qui suivaient la loi, qui ont donné leur vie, et qu'est-ce qui s'est passé? Варнава и Савл, Barnabas et Saoul, Paul, которые были вместе, qui étaient ensemble, они пошли куда? В Иерусалим, к старшим братьям. ils sont partis à Jérusalem, chez des frères qui étaient... К апостолам. ils sont partis chez les apôtres. Вы понимаете, вот это связь между comprenez этой cette церковью relation? и церковью, с которой они работают. То есть, если проблемы, мы пришли с этой проблемой, вот, что нам делать, как решить? Vous voyez cette relation entre l'église d'Antioche et l'église de Jérusalem, quand il y a eu des problèmes, ils sont venus dire, nous sommes venus avec ces problèmes. Qu'est-ce qu'il faut faire? Это 15 глава книги Деяний апостолов. C'est l'acte des apôtres, le chapitre 15. Об этом написано. Et c'est écrit, on parle de cela. Поэтому важно иметь контакт, важно быть с другой церковью также. Voilà pourquoi c'est très important d'avoir le contact, d'être aussi avec une autre église.
Imetie kati Mungu tupeka что вы здесь неправильно делаете, здесь правильно, делайте так. Avoir des personnes qui peuvent vous dire que ce que vous faites ici, c'est pas bon, ce que vous faites, c'est bon, continuez, faites ceci. И Варнава и Павел, они пошли туда, там было принято решение, и они взяли это решение и вернулись с этим решением, с письмом даже. И взяли даже одного оттуда и принесли это письмо, читали, вот решение, которое было принято там, которое будет потащено к нам. Et Barnabas et Paul, quand ils étaient à l'église de Jérusalem, il y avait une résolution qui a été prise, qui a été écrite sur une lettre. Ils ont pris une personne qui est venue avec eux à Antioche, qui a lu cette résolution devant toute l'église. Я молюсь Богу, чтобы Бог нам дал правильное понимание, что такое церковь. Et je prie que le Seigneur nous donne la bonne compréhension de Чтобы мы l'église. понимали, что такое церковь. Que nous comprenions c'est quoi l'église. Чтобы мы не себе не строили царство. Et que nous ne construisons pas ici notre royaume, Mais церковь Божья. mais que Аминь. l'église de Dieu. Amen. Итак, Et voilà, контакт с другой церковью, который как старший, Le где contact- они уважали этих людей. avec une autre église qui était un peu plus, qui était l'église supérieure, qui respectait ses frères qui étaient là-bas. Варнава начал жить в Антиохии. Barnabas a commencé à vivre à Antioche. Но Варнава, Библия говорит нам, что он был левит. Et Barnabas, la Bible dit qu'il était un lévite. Он был левитом. Скажите, откуда? C'est Если мы bien откроем левит. с вами Деяния апостолов, 4 главу, Si nous ouvrons avec vous l'Acte des Apôtres, le chapitre 4, 36-37 стих. et nous voyons le verset 36-37. Так, Иосия, прозванный от апостолов Варнавою, что значит сын утешения, левит, родом киприанин, у которого была своя земля, продав ее, принес деньги и положил к ногам апостолов. Actes des Apôtres, chapitre 4, verset 36-37. Joseph, surnommé par les apôtres Barnabas, ce qui signifie fils d'exhortation, lévite originaire de Chypre, vendit un champ qu'il possédait, apporta l'argent et le déposa aux pieds des apôtres. Тут сразу о Варнаве некоторые качества сказаны здесь, мы можем видеть. Он был левит, значит, он хорошо знал Писание. Et vous voyez ici par rapport à Barnabas, on parle de différentes qualités. On dit qu'il était lévite, il connaissait très bien la parole. Фактически он первый человек, который был послан на миссию и остался там. Et vous voyez, c'est la première personne qui a été envoyée comme missionnaire et il est demeuré là où il a été envoyé comme missionnaire. Написано, что он был левит. C'est Он écrit знал qu'il était Писание. lévite, il connaissait la parole. Родом киприанин, Et il est originaire de Chypre, хотя он был евреем. bien que ce fut un juif. Значит, он знал греческий язык, он знал хорошо культуру. Ça veut dire qu'il connaissait la langue grecque, il connaissait très bien leur culture. И нет лучшего человека, который мог бы быть в Антиохии, потому что Антиохия там был в основном греческий язык. Et il n'y a pas une personne meilleure que lui qui pouvait être en Antioche, parce que là-bas en Antioche, la langue c'était le grec. И там в Антиохии было много эта культура, греческая культура. Et en Antioche, il y avait beaucoup la culture grecque. То есть он был человек решений, ну, для этой ситуации. Et c'est une personne qui était la réponse par rapport à cette situation. Не просто любого взяли и отправили, нет. C'est pas qu'on a pris seulement une personne comme ça et qu'on a envoyé. Он показал свою верность, когда был в церкви. Il a montré qu'il était fidèle quand il était dans son église. И не только верность, он подчинялся. Et pas seulement la fidélité, mais c'était quelqu'un qui se soumettait en ce qu'on lui disait. Почему? Pourquoi? Потому что написано, что он продал землю, принес к ногам апостолов. Это выражение означает, ты почитай, ты уважаешь. Это в Деянии апостолов. Он принес к ногам апостолов. Et il est écrit qu'il vendit un champ et qu'il a porté l'argent et déposa aux pieds des apôtres. Cela revient à dire qu'il les honorait, qu'il recevait ce qu'il leur disait. Амин. Amen. Я вам Библию и культуру еврейского одновременно показываю. Je vous parle de la Bible Это et en même знак temps de la culture. почитания и уважения к ногам класть. Et le fait d'apporter aux pieds, ça veut dire ça montre le respect, ça montre l'honneur. Даже если это в твоей культуре, в моей культуре не входит, Библия не для нас написана. Это для евреев написано прежде всего. Même si ça ne rentre pas dans ta culture ou bien dans ma culture, la Bible n'a pas été écrite pour ma culture, mais pour la culture des Juifs. Поэтому там мы читаем то, что было в их культуре. Уважение, это означает к ногам. Они ставили это. Et ça, c'est ce qui est dans leur culture et ce qui est dit que le respect, c'est venu déposer à leurs pieds. Они могли поставить там на столе. Почему к ногам? Ils Это pouvaient laisser уважение sur la власти, table. которое было у апостолов. Pourquoi il a mis au pied? C'est le respect du pouvoir
il a remis. Potem my widzimy, że Warnawa to nie człowiek, który był jako ten nowy człowiek, który to jest człowiek, który był известен, to jest znali jego w cerkwi. Et vous voyez, Barnabas, ce n'est pas une nouvelle personne, c'est une personne qui était connue déjà à l'église. Amen. Amen. Именно его отправили, и он был щедрым человеком. Et lui, c'est lui qu'on envoyait parce qu'il avait un cœur ouvert. Никогда ты не можешь поставить человека пастора, служителя, если он не щедрый человек. Tu ne peux pas envoyer quelqu'un aller servir. Il doit être généreux. Он должен быть щедрым. Il doit être généreux. Служитель должен быть щедрым человеком. Un serviteur, c'est quelqu'un qui doit être généreux. Amen. Amen. Я не говорю там развивать все, я так не говорю, но ты должен быть щедрым человеком. Je ne dis pas qu'il faut tout partager, mais tu dois être généreux, avoir la générosité. Amen. Amen. И он знал Библию, он был левит. Il connaissait bien la Bible parce qu'il fut un lévite. Значит, религиозный еврей. Ça veut dire qu'un juif religieux. Amen. Amen. Итак, Et voilà. Варнава согласился Et Barnabas a accepté уйти от зоны комфорта, потому что там, знаешь, как все хорошо, ты там с апостолами, крутишься с апостолами, знаешь, тебе куда-то отправляют в какую-то деревню, где ты даже не знаешь, там, а тут апостолы, ты среди апостолов, они тебе говорят, знаешь, тот день мы были со Христом, мы ходили вместе, а тут теперь куда-то уезжай. Et Barnabas a accepté de laisser sa zone de confort là où ils étaient avec les apôtres. Vous savez, quand vous êtes avec les apôtres, ils disaient que nous étions avec Jésus, il y avait des histoires qu'ils racontaient. Mais là, il laisse tout, il accepte qu'on l'envoie dans une petite ville. Показывает, что он согласился. Ça montre qu'il était de commun accord. Варнава, ему сказали, он пришел. Et on lui a dit, et il est parti. Он не выбирал город. Il n'a pas choisi la ville où partir. Это мы в церкви выбираем. Там я хочу служить, там не хочу служить, там хочу, там не хочу. C'est nous à l'église où nous choisissons. Moi, là-bas, je vais servir, là-bas, je veux, mais là-bas, je ne veux pas servir. Это неправильное понимание Ce христианства. n'est pas la bonne connaissance du christianisme. Мы росли в то время, когда тебе просто говорили, надо там помощь, делай там, делай там. Не умею петь, пой. Nous avons grandi là où à l'église on te disait seulement va là-bas, on a besoin, va servir là-bas. Tu sais Это pas не chanter, армия, chante. поймите правильно, да, не потому что армия, но просто C'est pas une armée, mais comprenez. это послушайте, то есть как, извините, это смирение, мы смирялись. C'est être humble. C'est comme ça que nous. А когда никого нету, ну я тоже не умею, значит ты будешь. Quand il y avait personne, quand on dit personne ne peut le faire, mais ça veut dire que tu es là, tu vas le faire. И Варнава пришел. Et Barnabas est arrivé. Написано, что Il est он écrit, увидел благодать Божью. il a vu la gloire de Dieu. Это человек, который духовный человек, он, знаете, духовный человек, он может видеть руку Божью на C'est других людей. une personne spirituelle, vous savez, une personne spirituelle peut voir la grâce, la main de Dieu. Он увидел руку Божью, Il a vu la main de Dieu и он возрадовался, et il s'est réjoui. и он начал трудиться. Et il a commencé à servir. И он не пришел туда со своими уставами из Иерусалима. Et il n'est pas venu là-bas avec ses principes de Jérusalem. Мы там в Иерусалимской церкви, мы так делали, здесь так будем делать. Et nous là-bas à l'église de Jérusalem, vous savez, c'est comme ça qu'on faisait. Ici, on va faire comme ça. Это бы не работало. Ça n'allait pas Здесь fonctionner. по той причине, что в Иерусалиме это были еврейская церковь. Pourquoi? Parce qu'à Jérusalem, c'était une église juive. А здесь это были такой большой смесь. Et ici, c'était vraiment le mélange des nations. Нужно было адаптироваться, исходя из людей. Ты не меняешь Евангелие, но ты адаптируешь условия под Евангелием. Но ты Евангелие не меняешь. Он послание не поменяло. Как он Христа проповедовал, он Христа проповедовал дальше. Ici, il fallait s'adapter par rapport à la composition de l'église. On ne change pas l'évangile, mais il fallait adapter l'évangile par rapport à la composition des nations, des personnes qui étaient dans cette église. Точно мы с вами, мы из разных церквей, возможно. Comme vous et moi, là, nous sommes certainement nous sommes venus de Я говорю, différentes вы должны églises. знать, это модель церкви, которую Бог строит через нас здесь. Это модель, это Антиохия. C'est le modèle, c'est l'image de l'église que le Seigneur construit ici. И мы не можем быть здесь и думать, что у нас было так, так будем делать. Это может не сработать здесь. Nous ne pouvons pas ici être et dire que chez nous là-bas ça fonctionnait comme ça, ici c'est comme ça ne va pas fonctionner. Я скажу, там, где я был в церкви, там то делали, ну здесь она не будет работать. Vous savez, je peux dire que là où j'étais à l'église, on faisait comme ça, mais ici ça va pas Мы fonctionner. должны исходить из того, что Бог нам здесь показывает. Ici nous devons faire par rapport à ce que le Seigneur nous montre ici. Быть гибкими. Nous devons être moins rigides dans cela. Как Варнава, он пришел, он увидел, и он не принес прямо из Иерусалима только так, нет. Et comme Barnabas, il est venu, il a vu, il n'a pas directement amené les préceptes de l'église de Jérusalem. Какой смиренный человек. C'est une personne qui était humble. И он замечает, что много работы. Et il remarque qu'il y a beaucoup à faire.
Oni говорит, а я тут останусь, меня тем апостолам, меня тут будут звать все варнавовские там, все антиохийские варнавов будут меня звать. Il ne s'est pas dit que, bah, écoute, comme il y a beaucoup de travail, je vais rester ici, les apôtres vont rester là-bas. Ici, on va m'appeler le grand Barnabas. Нет. Но. Он пошел за помощью, он пошел искать. Он знал, что я левит, я могу это больше делать. Но я знаю, что есть там один человек, его зовут Павел, у него большие откровения. Я его позову. Et il est parti chercher de l'aide parce qu'il savait que moi, je suis un lévite, je peux faire ça. Mais qu'est-ce qu'il a fait? Il savait que là-bas, il y avait Paul. Lui, il avait une révélation. Il est parti le chercher. Варнава пошел, взял Павел и привез Павел в Антиохию. Barnabas est parti chercher Paul, il l'a ramené à Antioche. Это смирение. Et c'est être humble. Когда ты l'humilité. признаешь Quand tu acceptes, quand tu reconnais дар, который в других людях. le don qui est dans d'autres personnes. Их дарование. Не только у тебя есть дар, у них тоже есть дарование. Eux aussi, ils ont les dons, parce que juste toi qui as un don. И у них тоже дарование есть. Et eux aussi, ils ont des dons. А если они сделают так, Et si je ne fais pas comme а ça, если так не сделают, et si je ne fais pas научатся. comme ça, ils vont apprendre. Но Варнава, он был открытым. Barnabas, il était ouvert. Он взял Павел и Il a привез pris Павел. Paul, il l'a amené. И когда мы читаем дальше, Et quand nous lisons un peu Просто plus из-за loin, времени. il n'y a pas le temps. через время Павел стал важнее в этой церкви, чем Варнава. Et quand nous lisons, avec le temps, Paul est devenu plus important dans cette église par rapport à Barnabas qu'il avait amené là-bas. О чем это нам говорит, De святые? quoi ça nous parle, les saints? В этой церкви Dans cette église, моя молитва, чтобы мы были таковыми. ma prière, que nous soyons comme ceux-là. Чтобы мы не держали служением, как это моя территория, Et как через мой труп. Et que nous ne gardons pas le ministère pour dire que ça c'est mon territoire. Seulement au travers de ma mort que vous allez prendre ce ministère. Или то, или другое. Это Ou нет. bien celui-là ou bien l'autre. Non, on ne peut pas faire cela. Ты знаешь, что ты здесь хорошо, ну, есть кто-то, который лучше, ну, позови, попроси помощи. Tu sais que tu es là, oui, tu peux faire. Mais si tu sais qu'il y a quelqu'un qui est meilleur que toi, appelle-le, demande de l'aide. Варнава все не сделал, он физически не мог все сделать сам. Barnabas, physiquement, il ne pouvait pas tout faire, mais il a demandé de l'aide. Он призвал Павла, и Il a Павел appelé пришел. Paul. И pour Павел qu'on puisse пришел. l'aider. Et Paul est venu. И они вместе трудились. Et ensemble, ils ont servi. Настолько они хорошо трудились, Ils ont tellement bien servi что люди начали замечать, что эти люди, они подобны Христу. et que les gens ont commencé à remarquer que ces personnes sont semblables à Jésus-Christ. Поэтому откуда слово христиан? De là est parti le nom chrétien, Маленький Христос. le petit Christos. Christ. Как слово это помазанник. Тоже за Христос. Мессия, помазанник. Ça veut dire comme le Messie, comme loin. То есть люди, которые были в этой церкви, Les gens qui étaient dans cette église, настолько они менялись в их характере, в жизни, во всем, de la façon où leur vie changeait leur caractère, что другие люди, видя их, et que d'autres personnes, les voyant, обзывали их. les appelaient, Это не было доброе слово, они обзывали, о, вот христиане. c'était pas un bon mot. Et c'est comme s'ils les interpellaient, ils les appelaient, voici les chrétiens. То есть, которые подобны, как Христос, как их учитель. Ceux qui sont semblables comme Christ, qui est leur maître. Это не доброе слово было. Ce n'est pas un bon mot. Это потом, это просто из-за политики стало модным. Et c'est seulement par rapport à la politique qu'il est devenu à la mode. Потом, когда были разные времена, чтобы иметь работу, чтобы иметь положение, надо было быть христианином, поэтому теперь стало модно. Но до этого это было слово, это было оскорбление, так скажем, фактически. C'est avec le temps que pour avoir le travail, le mot chrétien est devenu un bon mot que tout le monde acceptait. Mais c'était un mot qui était juste pour se moquer et pour interpeller. Мы видим, что Варнава, он знает, как работать в команде. Et nous voyons ici que Barnabas sait comment travailler en équipe. Вдвоем, тандем. Ensemble, tandem, travailler. Это команда. C'est une équipe. Это командная работа. C'est une commande. Ты не можешь что-то строить сам. Tu ne peux pas construire tout toi-même. Ты не можешь. Tu ne peux pas. Нужна команда. Tu as besoin d'une Нужны équipe. люди. Tu as besoin de Нужен personnes. другой человек, Tu as besoin d'une по-любому. autre personne. Команда нужна. Tu as besoin d'une équipe. Как и церковь здесь. Если мы Comme хотим une идти église дальше, ici. Si nous voulons aller, нам нужна команда. nous avons besoin d'une équipe. Ты мне нужен. Tu as besoin de moi. Ты мне нужен. J'ai besoin de toi. И я тебе нужен. Et toi, tu as besoin de moi. Амен. Amen. И вот так мы создаем команду. Et ensemble, nous allons créer, nous allons former une Именно équipe. командой мы сможем идти дальше, как церковь. Et c'est seulement en équipe que nous pouvons aller plus loin comme une В église. служении нет разницы. Et dans le ministère, pas de différence. Мы должны быть командой. Il doit y avoir une équipe. Мы должны быть командой. Il doit y avoir une équipe.
И когда был голод, Et quand il y avait la famine, когда пророки пришли, et quand les prophètes sont venus, знаете, опять вопрос служения. То есть тут Варнава и Савел служат в Антиохии. voilà, ici on parle encore de question du ministère. Ici nous avons Varnava et Paul qui étaient en train de servir. И материнская церковь прислет пророков. Из Иерусалима пришли пророки. Et l'église de Jérusalem va envoyer les prophètes. То есть из той церкви, De где cette église. они отвлекают, то есть идите, помогайте, служите, то есть укрепляйте эту церковь. Il envoie, il dit, allez-y, aidez cette église. Allez, vous allez l'aider là-bas. И церковь не говорит, зачем нам эти пророки, мы их не звали. L'église n'a pas dit, pourquoi on a besoin de ces prophètes, nous ne les avons pas appelés. Читайте внимательно Библию. Lisez attentivement la Они Bible. пришли, они обогатили церковь. Ils sont venus, ils ont enrichi l'église. Конечно, если бы пришли, сказали пророчество, что у вас будут деньги, у вас будет то, это было бы классно. Mais bien sûr, si les prophètes étaient venus, ils avaient dit que vous allez avoir ceci, vous allez avoir l'argent, ça devait être une bonne chose. А тут интересно, как купленные пророки похожи. Приходят, говорят, что будет великий город, поэтому надо собрать деньги для Иерусалима. Voilà comme on peut dire que ce sont des prophètes qui étaient erronés qui viennent ici, ils disent qu'il va y avoir une grande famine, nous devons rassembler l'argent pour aider l'église de Jérusalem. Вы понимаете, о чем речь Vous идет? comprenez de quoi je parle? Может быть, они куплены, они между собой там договорились. Да нет. On peut penser que oui, ces prophètes sont venus ici, se sont entendus Читайте là-bas. внимательно Библию. Lisez très bien la Bible. Мне все равно твой возраст христианский. Читай внимательно Библию. Peu importe depuis quand tu es chrétien, lis très bien la Bible. И церковь Et l'église строится не основании не моих знаний, ne se construit pas par rapport à ma révélation, mais par rapport à mes connaissances, на основании того, что написано в Библии. par rapport à ce qui est écrit dans la Bible. Деяния апостолов – это уже образец. L'acte des apôtres, c'est déjà un modèle. Посмотри внимательно, Regarde très attentivement молись et prie и практикуй. et pratique cela. Аминь. Amen. Аминь. Amen. И написано, что эта церковь, они собрали финансы, чтобы помочь материнской церкви. Et c'est écrit que cette église d'Antioche, ils ont rassemblé une certaine quantité d'argent pour aider l'église mère de Jérusalem. Вы понимаете, вот взаимоотношения, Vous voyez la которые relation были. qui était entre les deux églises. Они принимали служителей, Ils recevaient les serviteurs. нужна была помощь, они пошли туда с вопросами, потом вопросы решились. Quand ils avaient besoin d'aide, ils sont partis là-bas avec des questions. Ils ont trouvé une résolution. Варнава – это был мирный человек, Varnava, c'était une personne qui avait de paix. потому что даже в дальнейшем, когда между Варнавой и Савлом будут сложности из-за Марка, Et vous voyez un peu plus tard, même quand il y a eu des différences entre Barnabas et Paul par rapport à Marc, Варнава он взял мирную сторону, et Barnabas a pris le côté de paix, где Павел был более категоричным. là où Paul était catégorique. Он нас оставил там, я его больше не беру. Il dit, il nous a laissé là-bas, je ne veux plus le prendre avec nous. Варнава – это был человек мира. Barnabas, c'était une personne de paix. Служитель, ты должен искать мира. Comme serviteur, tu dois toujours rechercher la paix. Аминь. Amen. Ты должен искать мира. Tu dois toujours rechercher la Ты paix. должен искать мира. Tu dois rechercher la paix. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. материнская церковь и базовые церкви. Nous voyons l'église mère et l'église locale. Но это не значит, что это точная копия. Ça ne veut pas dire que c'est la copie de l'église mère. То, что мне нравится между этими церквями, Ce que j'aime parmi ces deux églises, что они вместе, qu'ensemble, но они имеют разный характер, как ils церковь. avaient différents caractères comme église. Управление в церкви Иерусалимской, это были одни апостолы. Et, la direction de l'église, c'était les apôtres. Аминь. Amen. Это Иерусалимская церковь. Управление были апостолы. Dans l'église de Jérusalem, la direction, ceux qui dirigeaient, c'était des apôtres. Но когда мы читаем Антиохийскую церковь, Et quand nous lisons l'église d'Antioche, когда мы смотрим внимательно на Антиохийскую церковь, et quand nous regardons attentivement l'église d'Antioche, это Деяния апостолов 13 главу, c'est l'acte des apôtres, le chapitre 13, мы видим там, что были люди разных наций, разных национальностей. qu'il y avait des personnes là-bas de différentes nationalités. Были там люди с Африки, Il y avait des gens d'Afrique, были там европейцы, il y avait des Européens, были евреи. il y avait des Juifs. То есть там написано, 13 глава, с 1 стих, если мы посмотрим, написано именно управление, можно открыть. Et si nous 13 voyons первый, l'acte des apôtres, le chapitre 13, le первый premier стих. verset, И там перечислено, в Антиохии, в тамошней церкви были некоторые пророки и учители. Варнава, Симеон, называемый Нигер, потому что у него была или темная кожа,
Ili on byli ciemno kožim. To jest вот из двух. Но пока кожи были точно темные. Варнава мы знаем, кто он. Луций Кирианин. Это Луций Кирианин, это Кириниан, это было, это сейчас называется Ливия. Это раньше в Ливии было. Он был из Ливии, Африка. Манаилец, совоспитанник Ирода. То есть это он политик, который был как воспитан в том же круге, то есть политическая элита. То есть мы видим, разные люди составляли управление. Et nous voyons dans l'église de Jérusalem différentes personnes qui étaient à la direction. Nous lisons ici, il y avait dans l'église d'Antioche des prophètes et des docteurs. Barnabas, Siméon appelé Niger. Niger, ça veut dire qu'il était certainement de race noire. Et nous voyons Cyrus de Cyrène. Cyrène, aujourd'hui, c'est la Libye. Manahem, qui avait été élevé avec Hérode. C'était un politicien. Le traqueur et Paul. И Савель мы знаем, кто он. Et nous savons Paul, c'est qui? Saul. То есть мы видим, что хотя это две церкви, казалось бы, Антиохия родилась от Иерусалимской, но форма управления полностью отличается. Et nous voyons ici deux églises, bien que l'église d'Antioche sort ou bien est née de l'église de Jérusalem, mais l'administration, le fonctionnement était différent. Потому что каждая церковь имеет свою специфику. Parce que chaque église a sa spécification. Даже если мы родились от вас, Même si nous sommes nés de vous, мы не будем иметь все копию. Нет, так быть не может. nous n'allons pas avoir tous les principes comme des copies. Ça ne peut pas se passer Мы de la sorte. действуем, исходим от того, что Бог нам показывает в данном территории, как нам действовать. Et nous fonctionnons par rapport à ce que le Seigneur nous montre par rapport au territoire là où se trouve l'église. Амин. Amen. И большая ошибка, то, что люди хотят делать точно такую же копию церкви. Ну, извините, мы возьмем церковь, которая в Украине, откуда я был, если мы хотим такую церковь уже сделать, ну, честно, ну, не сработает по-любому. La grande erreur que les gens font, c'est parce qu'ils font exactement la copie. Si je prends la copie de l'église d'où je suis sorti en Ukraine, que je l'amène ici, ça ne va pas fonctionner. Нет, не Ça ne сработает. va pas fonctionner. Non, Потому что non. разные места. Parce que c'est Местность différent. разные, менталитет разный, Une autre mentalité, трудности другие. d'autres difficultés. Там мы молимся, чтобы, Боже, дай людям хлеб, чтобы они имели пищу, дай им, чтобы им зарплату заплатили. Là-bas, nous prions que les gens puissent avoir le pain, que les gens puissent avoir à manger, qu'on leur paye leur salaire. Тут мы молимся, Господи, пусть люди хоть после того, как покушали, приходили на собрание. Et si nous prions, Seigneur, même si les gens mangeaient, qu'ils viennent à l'église après avoir mangé. Я образ, вы понимаете, о чем я говорю? c'est То есть juste нужды l'image. другие, ну, разные. Мы не можем опираться на то и такой, ну, разные приоритеты просто. Nous voyons que les besoins sont différents. Nous ne pouvons pas prendre là-bas pour faire ce qui est ici. C'est différentes priorités. Поэтому я хочу, чтобы вы знали, к какой церкви мы стремимся. Et j'aimerais que vous sachiez, nous parlons de quelle église, dans quelle direction nous voulons aller. Амин. Amen. Это антиохийская церковь. Это C'est l'église пример. d'Antioche. Это пример. C'est notre exemple. Наша с вами церковь, Слово жизни. Notre église, comme la По parole de Божьей vie, милости par la grâce du Seigneur, нам нужно идти и вот, иметь эти принципы, как были в антиохийской церкви. nous devons marcher et avoir ces principes comme était dans l'église d'Antioche. Да, я сейчас подчиняюсь, так сказать, духовно пастору Битему. Oui, je suis en ce moment sous mon père spirituel, le pasteur Bitemo, Но то, как у них служение, это не то, как здесь служение. mais par rapport à comment fonctionne leur ministère, ce n'est pas comme fonctionne dans notre église. Но я подчиняюсь ему. Oui, je suis sous son Он мой autorité наставник. spirituelle. C'est lui qui est mon père Он может spirituel. прийти, учить нас. Il peut venir nous enseigner. Возможно, мы не поймем вначале то, что он учит нас. Peut-être au début, nous n'allons pas comprendre de quoi il nous enseigne. Но он мой духовный наставник. Mais c'est mon père spirituel. Я верю в духовное наставничество. Et je crois à l'autorité spirituelle. Я верю в это. Je crois en ça. Я не просто человек, который свободный, ведь я сам хожу себе. Нет, я в это не верю. Je ne suis pas une personne libre ou bien pour dire que je suis seul moi-même. Non, je ne crois pas en cela. Потому что я хочу долго служить. Parce que je veux servir longtemps. И есть атаки, которые на моем уровне я не смогу выдержать. Et il y a des attaques à mon niveau que moi, je ne peux pas résister. Как вам нужен пастор, Comme vous, vous avez besoin du как pasteur. и мне нужен тоже кто-то надо мной. Et comme moi, je suis besoin de quelqu'un И это не au-dessus de moi. прячу это. Et je ne cache pas Я cela. говорю, чтобы церковь знала. Je vous parle de cela pour que l'église sache. И если какая-то ситуация, Et s'il y a jamais une что situation, пастор там начал там
я не знаю, тут ломать все, крест вверх ногами, все. Вы знаете, кому пойти? Et que le pasteur commence ici à casser les choses, changer la croix de place que vous saviez où aller. Вы знали, где ваш Иерусалим? Вы знали, где ваш, как его, куда можно прийти, чтобы, пожаловаться или постучаться, так скажем. Vous allez savoir où aller si jamais nous sommes dans ce genre de situation. Où est votre Jérusalem? À qui parler? Это правильно. C'est une bonne Потому что chose. я Parce тоже que не moi, хочу, когда меня вызывает и какие-то вещи говорит. je ne veux pas quand Milan m'appelle qu'il me dise beaucoup de choses. Когда говорит, садись, Il me dit, assois-toi. как ты эту тему учил, так, ты читай, тут так написано? Нет. Но как ты думаешь? Ce thème, comment Неприятно иногда. Et parfois, c'est pas bon. Il dit, bon, lis ici, qu'est-ce qui est écrit? Parfois, c'est pas une А bonne как ты chose. сделал? Et comment tu as fait? Как с этим человеком? Была ситуация, да, как ты решил? Ok, il y avait Так, une так situation. решил. Ну и Comment что tu as ты résolu думаешь? ça? Как будет? Et qu'est-ce que tu penses? Comment tu penses? Я учусь. J'apprends. Я учусь. J'apprends. Я учусь. И J'apprends. мне не стыдно говорить об этом. Et je n'ai pas honte de parler de cela. Но я хочу, чтобы вы знали, Je veux que vous sachiez что это за церковь Слова Жизни. et que c'est quoi cette église, parole de vie. Аминь. Amen. Мы с вами по Божьей милости, Бог Ensemble, использует нас, Par чтобы la эту grâce церковь de Dieu, поднять. le Seigneur nous utilise pour que cette église, pour élever cette То, что мы église. видим сейчас, это еще ничего по сравнению с тем, что Бог готовит для этой церкви. Ce que nous voyons, c'est encore rien par rapport à ce que le Seigneur prépare pour cette église. Моя молитва, Ma prière чтобы мы с вами не est остановились, que nous ne nous arrêtions pas чтобы не погрызли друг друга. et que nous ne mangeons pas les uns les autres. Это моя молитва. Ça, c'est ma Если мы prière. будем верным Богу, Et si nous serons fidèles au мы Seigneur, увидим намного больше. nous allons voir beaucoup plus que ça. Мы увидим намного Nous больше. allons voir beaucoup plus Мы que cela. увидим намного Nous allons больше. voir beaucoup plus que cela. Давайте уповать на Господа. Voilà, nous allons nous remettre au Seigneur. Аминь. Amen. Давайте встанем все вместе. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Бог благ, церковь. Le Аминь. Seigneur est merveilleux. Amen. Бог хороший. Dieu est И bon. на самом деле я рад, что мы можем просто служить такому Богу. Je suis très content que nous pouvons servir ce Dieu. И я рад, что Бог дает откровение нам, Слово Свое. Je suis très content que le Seigneur nous révèle, il nous donne sa parole. Если ты хочешь на самом деле научиться, если ты хочешь быть хорошим христианином, у тебя есть возможность. Et На si tu самом veux деле. apprendre, tu veux être un bon chrétien, tu as cette possibilité. У нас есть возможность. Nous avons cette Мы possibilité. учимся вместе. Nous apprenons ensemble. Потому что когда я получаю Слово, Parce que quand j'ai reçu cette parole, я же тоже через меня проходит Слово et тоже. cette parole est passée au travers de moi aussi. Аминь. Amen. Научитесь этим духовным вещам. Et Аминь. nous devons apprendre ces choses spirituelles. Антиохийская церковь, у них было преимущество. Et l'église d'Antioche n'avait pas У них было преимущество. il avait un avantage. Потому что они знали хорошее из Иерусалимской церкви. Parce qu'ils connaissaient ce qui était de bon de l'église de Jérusalem. Они взяли Ils ont pris cela и они учитывали то, что у них в своей местности. et ils ont pris en considération ce qui était dans leur localité. Поэтому хлебопреломление, учение, молитвы, это у них тоже было все эти вещи. Voilà pourquoi la prière, le partage, la table du Seigneur était aussi dans leur église. Аминь. Amen. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.